Новый патриотический проект БРСМ «Молодежный агитпоезд. Цветы Великой Победы» стартует сегодня. Маршрут поезда сразу ведет на Гомельщину. Именно здесь, в сентябре 43-го, наши бойцы под командованием подполковника Сташика освободили первый районный центр Беларуси, городской поселок Камарин. По пути следования агитпоезд делает остановки во всех областных центрах страны и крупных городах, где проходили ожесточенные бои за освобождение Беларуси. 4 мая эшелон прибудет на западный форпост в город Брест.